В чем секрет этой башни старинной, пережившей людей и века, благородной была и могучей, погорившая камни рука, мы холодные камни ласкали, грела чаго болевшую грудь, Символ духа, ингушская башня, Маяком ответившая путь. свой каменный стан, только тихо стонала под ветром, когда гнали людей в Казахстан, а когда мы домой возвратились, словно нежная добрая мать, собирала детей у подножья, чтобы горе свое рассказать, а когда мы домой возвратились, словно нежная добрая мать, собирала детей у подножья, чтобы рассказать, есть в далеком бишкеке могилы, тяжко зябка в них всем матерям, Снесем чаще Ингурской.